Товариші військові моряки, мої бойові друзі, шановні господарі міста Очаків, шановні гості і річницю Збройних сил, наш народ виборює в складних умовах свою свободу і незалежність нашої неньки України. Але неможливо. Перемогти країну, в якій народ так бореться за свою свободу. Нагороду дружині загиблого бойового товариша, капітану другого рангу заграничного, державну нагороду. І сьогодні ви доказали, що ви не только казались, ви були і є з теми. на кого сегодня может страна, в самую трудную минуту, на последнем рубеже опереться. Те, которые, не считаясь с проблемами экономическими, с личными проблемами семейными, сегодня стали устроить плечом к плечу. Для того, чтобы не допустить того хаоса, того страха, той беды, которая у нас сегодня творится на востоке, не допустить к нашим домам, к нашей территории. Мы каждый. Одинаково любим свою страну. Вот По-разному это выражаем на разных языках. Но страна у нас одна, одна у нас родина, одна беда. И одна у нас задача, чтобы эту беду не допустить и прекратить как можно быстрее. Я поздравляю вас от души, желаю вам всем крепкого здоровья, благополучия и спокойствия вашим семьям, и чтобы быстрее, как можно быстрее, мир пришел на нашу землю. Слава Вооруженным силам, слава Украине! Дорогие болельщики, приглашаем всех занять места на трибунах. Соловьев Вячеслав номер 7. Остапенко Артем номер 9. Начинаем вы. Вымпила, отдайте. Я напомню всем присутствующим на стадионе. Матч проводится в формате 2 тайма по 35 минут.

Бурные аплодисменты участникам. Молодцы. И памятный приз. Аплодисменты. Приветствуем победителя. Молодцы. 2-0 в таком тяжелом матче. Молодцы. Слава Украине!